Всем привет, ребята. Да, это Баннерон, да-да-да, не обращайте внимания вот на то, что у меня ник другой, донат. Типа меня... не буду говорить, что произошло. Ну, короче, сейчас я до конца вайпа, кажется, буду играть с этого аккаунта, да. Ну да. Ну ладно. Я же видос начал не просто так. Будем развиваться, так сказать, почти без ничего. Да. Как развиваются обычные игроки от пистената вот просто. Ну, с воином, ладно. С воином это, ну, ну, полегче чуть-чуть. Полегче, чем просто без всего вообще. Да. Нет ни няра, нет нифига. Так, может пещеру забрать пока себе. Хату построю. Так. Так. Яка. Возьмем. Нет. Возьмем акацию. Как самый ненужный блок. Раз. Два. Эх, панды. 40 У, 40 Д. РГ Клайм. РГ5 до 74. Так, РГ готов. Давай сет. Хоми. Хата. Хоми. Так, все, Хоми. Готов Хом. Хом готов. Так, топорик пошел. Нафиг отсюда. Давайте. Так. Идем киркатом. Ходим, добудем камень. Делаем печки, поставим сундуки. Ну и все, как обычно, типа, происходит у игроков челевайпа, но у меня уже день все. Я пропустил. Сейчас это 8-й день. Да, 8-й день свайпа. Ну, мне кажется, это, ну, вот, большинство людей, да, вот этих донатеров, они, как сказать, э, просто, типа, живут благодаря только своему донату и все. И способности их доната. А вот я сейчас для себя хочу снова это все прочувствовать, как я жил до этого без доната. Как-то. А, ну да, и для вас сделать такой новое выживание, можно сказать. Ну да, тут просто. У меня наличие только команда крафт, и все. И ничего больше. Впрочем. Впрочем. А мне больше ничего не надо. Блин, ну конечно лучше бы еще команда NVC. Ну и ладно. И так обойдусь. Я сюда 6 сундучков, ой, 3 сундучка двойных. И так вот составляем. Так. Так. Это вот сюда броня мне нужная. Это сларом сюда пока тоже. Потому что... Ну, не, давайте хат построим сразу же. Хат построим. Так. Так. Па-па-па-па-па-па. Так. У меня швейка там все время тоже. Так. Давайте начнем, пожалуй. Так, это у нас вот тут. РГ. Вот тут. Во. Так, высчитал еще на раз, два. Раз. Два. РГ. Да, там проверяем. Так. Да, все. Правильно высчитал. Ну и... Так. Почему они так запись все время подлагивает? У меня вопрос. Так, нет, заставим. Вот так стенки делаем. Вот так стенки. Пом-пом-пом-пром-пром. Так. Мастер-класс от Баннерона. По строительству хаты, так сказать.
Так, тут будет у нас дверка. Тут у нас будет так вот. Дверка будет стоять. Угу. Так. Чё? Так, команду крафт не использую. Так. Дверка. Вот так. А, что-то тупанул. Стоять. Во. Дверка. Вот дверка вторая. Все. Все. Промежуточная стена такая первая готова. Почти. Осталось вообще. Маленькие. Это последние шаги. Штрихи. Остались. Вот все говорите, что вот там нужна какая-то хата прям челевая потоповая, да? Нифига подобного. Мне хватит и такой хаты маленькой. Ну, коробочки. Да. И ничего больше не надо, в принципе. Главное, чтобы были стены, двери, окна и крыша над головой. А остальное все это не важно. Так. Эй, ты что творишь? Лишнее стекло берем. Так. Ага. О. Ляпота. Подожди. Есть. Полублоки, полублоки, полублоки. Почему бы нет? Лично, почему бы лично? Нет. Ну, сейчас будет так вот. Хата с полублоков. Рискованно, но зато красиво. Расставляем потихонечку. Помаленьку. Не торопимся, не торопимся. Ну вот. Так. Это почти готово. Это почти... Нет. Может, вот так лучше будет. Во. Так, стоять. Это почти готово. О, вот такой подлог топовый вообще. Имба. Имба, имба, имба. Теперь РГ такой стоит. Достоинство нормально. Нормально. Ара. Так. Когда где-то... Недолго строю я домик. Минут 10, ладно. Построим домик, пойдем делать то, что делают все. Вообще. Все. Почти. Кого-то на это просто не то как бы просто мысли не хватает, как-то долго строю домик уже. Просто построил бы коробку и все. Нет, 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 я хочу жить в красивом доме. Очень красивом доме. Так, опять тупанул. Вот. Расставляем по-бырому. Идем уже. Скорее, то я заколебался уже строить эту хату хреново. Ну, надо. Такие традиции Майнкрафта. Построить хату обязательно. Без сомнений. О. Фэншуй, фэншуй, фэншуй. Блин. Блин.
Ладно. А, кстати, можно просто вот целить. Два блока. Вот. Раз блок стрельби. И два блока стрельби. А, и все. И вот так. Верка. Креакт. Ага. О. А как это пусть? О, так нормально. Дотягиваюсь. Гениально. Гениально. А, не, стой, стой. Стой. Хотя. Хотя ладно, пусть так будет. Блин, зря Т4 стекла сломал. Ну все. Вот и все. Копиатор оставим для того, чтобы было светло. Ну и все. Так, мне как пора уже идти на варп ПВП. Думаю, что-то затянули уже. Я точнее затянул. Варп ПВП. Теперь так, купать слушаем. Вдруг сольюсь. Ядрить, понимаешь. Варп ПВП. Ой, так. Бежим, не оглядываемся. Бежим, не оглядываемся. Блин. Ярик, не трогай. Братан, не трогай, пожалуйста. Не трогай. Готим. Готим. Так. Это крыса! Да блин. Не дал сломать. О, изи, изи, изи. Изи. Подсосал. Ресы. Ну, тоже хорошо. С чего-то надо начинать. Тут лаги. Я только пришел добыть это. Пару лаки-блоков, и вы у меня уже пытаетесь убить всеми силами, да? У вас есть совесть вообще у вас? Во, полстака дерева. Вау. Как ай! Ай! Ай-яй-яй. Ну, да блин. Ладно. Ладно, ладно, ладно. А, 3. Так. А, ну, у меня же есть донат воин, а значит и кит воина. Собственно. А что? Могу себе позволить. Пошли мстить тем, кто меня слил. Так, и кирочку не забыть. Варпоба. А погнали. Так, где? Кого бить? Киллы фармим, да? Ай, ай, ай. Семчик, спаси. Семчик. Семка. Нет. Да... Ой. Так. Так, минуточку, можно просто подождать меня?
Так, благодарю за ожидание, да. Э, Извиняюсь. Просто я пока не научился ставить видосик на паузу. Так, блин. Слили второй раз на я понимаю, как тебя ощущают кисартеры, которых убивают алмазники. На варпока. Ну и вообще везде. Слушайте. Так. Всем мечтал о камине в доме. Почему бы нет? Почему бы, собственно, нет? Так, смотри. А? Папа не получил, значит, у нас будет сегодня ПВЕ. ПВЕ, ПВЕ. Так. Какого хрена ты не скрафтилась? Вот, все. Так. Топор есть какой-нибудь, а? Зарубить нафиг этот. Хрен. Мой мозг разрубить пополам просто и все. Так. Вот, для чего нужны кирпичи. Из китовыми. Что делать? Себе хрена в камин. А почему бы нет, а? А почему бы нет, а? Ну камин, это же камин. Это же святое, это же святое. Так. В каждом доме должен быть камин. Это не обсуждается. А позже нибудь найду уже и огнево, точнее кремень. И все. И... Так, монтаж, спасибо. Понял. Вот, дом с деревянной трубой. Это ж просто... Это гениально. Санта-Клаус. Где Санта-Клаус? Обещанный. Дарк. Вот. Merry Christmas, very Christmas, very Christmas, very Christmas, та-па-па. Ладно. Ну вот. Ща. Забахаем камин красивый. Во. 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 Так. Сейчас. Блин, кирпич закончится. Стекло тоже сойдет. Красное стекло. Вот. Блин. Так, надо писать адский камень. Сейчас гоняю за адским камнем. Сейчас гоняю. Вот как раз и кирпич. Так. Варпад. Че? Так, сегодня не хочу вас как-то сильно утомлять. Ты что произошло-то, а? Ты знаешь, что воду можно снова каратем бахать не настолько же? Так. Во, так, где мой адский? Да ё-моё, уйди, пожалуйста, чел. Я еще адский камень. 2 штучки. Так. Ладно, лучше по кирку. Лучше просто киркой и все. Чего-то заморочиваться все. Варпад. Может, я кровать по-другому себе найду. Взорвал кровать на обсидиане. Все, ошибись. Гений просто миллиардер Гений миллиардер филантроп. Почти все готово для идеального камня. Правда, деревянный дом это вообще... А я тупой. Так. Так, давайте без этих... без... Типа мы знаем, да? Не надо просто... Не надо, еще раз не надо. Пожалуйста.
Во! Во, это камин. Вот это камин, это я понимаю. Так. Он стучит, блин. Чтобы сразу. Так. Вот так вот. Тут можно. Можно, но ладно. Скрафтить пока. Set the железка. Set the железка. Пожалуйста, одну партию. Один комплект. Так. Ну, больше не надо будет. Как крафтится щит? Щит крафтится вот так. Во. Вспомнил. Иди на врапопа, нет. Можно, блин, ну. Ладно, фиг это врапопа, я пошел на РТП. А нафиг пошел на РТП, если меня нету. Ладно. Пока карателей нету, можно так выиграть. Но почему? Почему? Нету, тупо. О, блин, он поломазник, пошел нафиг. Кто продает листика? А что за лючки там слушай? Объявление, что за... Не верим, не верим таким людям. А вот, оказывается, наша первая жертва, точнее, жертва номер... Алмазная кирка! Братан, стой, подожди, не надо! Брат! Бля... Я разочарован. Опа. Так, что ли? Братан, с тобой... Шли нафиг. Ты чё нафиг, а? Вот демоны. Читеры, блин, какой-то... Какой-то дебил. Да ты... С тобой чё, а, пацан? Да это читер! 100% фа. Эй, не трогай меня! Бля! Извиняюсь. Да бля, почему же так все, а? Как же сложно. Погоди. Чего? Так. Погоди. Ну-ка стоять. Блять! Ты охуел? Это я, блядь. Бля. Ладно. Кто не понял, тому тиммейт. Не узнал. Потому что я с другого аккаунта играю. Это я банерон. Чё? Какой кек? Кепку? Чё ты сказал? Что ты несешь? Подожди, извините. Что ты хочешь? Кеп? Мультик? Что тебе? Подожди. Да ё-моё! Покажи.
Говори нафиг. Хлеб, а не кеп какой-то. Хлеб. Хлеб это хлеб, а кеп это... Ой, так. Здорово. Ку. Чё вы вокруг меня ходите? А, Тузган. Дай реса, блин. Дай. Ресов. Ресов. Дай ресов. Кот. Дай ресов. Вот. Дай ресов. Я все лес просрал. Хотя нет, нет. Хотя нафиг вас надо. Я по вашей вине играю сейчас с этого аккаунта. Так что пошли вы в жопу. Не откупитесь. Не откупитесь. Все. Решил проблему. Я честный человек. Я честный. Это можно было кремень попросить. Ой, подожди. При кремень попросим, и все. Кремень, только кремень, и все. Дай, пожи, кремень. Дай, пожи, кремень. Просто кремень, дай кремень. Дай, пожи. Или же... Или... Огнево. Да, блин. Нет. Нету. Нету денег. А чё? Все потратил на кредит, да? Нафиг. А зачем мне разбан покупать? Смысл мне покупать разбан? Смысл тратить деньги? 150 рублей. Зачем мне их тратить? Зачем? Нет, не буду. А, блин. Дайте огонь. Него. Дайте огнем. Огнево. Огниво. Огонек огниво. О, морковка. Чужой бизнес начинается. Да пошли в жопу, короче. Нифига нет, бомжи. Бомжи. Это я бомж, по-ихнему, да? Я бомж! Да, конечно. Видели мы таких бомжей? А вырисовывается такая проблемка сейчас. Окей. Решимая проблемка. Проблемка решимая. Во. Так. Так. Блин. Так, ладно. Давай. Тем. РТП. Морковку будем сеять. О. Что-то знакомое. О, земля. Так. Я живу в пустыне, все-таки мне земля. Ой, как пригодится. Земля. Ой, как пригодится для фермы морковки, а. Кстати, вода. Вода. Крафт. Вода, ё-моё. Хоми. Блин. Ладно. Прям тут с хаты идем в эту ферму. 3, 4, 5, 6. Пошел нафиг. 7, 8. Так, факел надо поставить. Во, чтобы освещение было, блин. Грядочка. А, я что-то как-то не учел, да? Чего-то не учел я. Сейчас, кажется. А, ну вот так все. Во. Вот сейчас это воды надо быть. Морковка. А расти морковка большая, маленькая. Лучше большая, конечно. РТП. Так. Блин. Хоми. Так. Вода. РТП.
Господи, почему? Так, земля, блок. Возьмем один, стрим. Скоммунистим, украдем. И все такое. О, песок пошел нафиг. Из моего инвентаря. Вода. Вода, да ладно. Я нашел воду. Да ладно. Ура. Ура! Я наконец-то делаю эту ферму хрен. Ура, просто ура. О, нормально. Вот. Теперь можно сделать так. Красоте. Опа. А, кстати, у меня же есть вот семена так всяких этих заморских растений. Вот. Вот оно, искусство. Так, иди нафиг сюда. Сюда поставим пшеницу. А сюда поставим, получается, у нас арбузик, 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 тыква. Хотя мне как-то пока не нужно. Фигня, так что посажу тыкву. Ой. Да, нет, куда? Семена, у меня скоммуниздили семена, у меня скоммуниздили семечко тыквы. Не... Видите, блин, МТ нафиг. Майнтраст ворует тыквы, семена. Почему? Да пошло все в жопу. Так. То есть я сейчас потратил железное ведро, и теперь у меня не будет камина, да? Я сейчас вообще в охрене. В охренении. В охреневании того, что сейчас происходит вообще. А что делать сейчас? Пойду яблоки продам. Варпаук. Продам по дешевке там. За косарь, может, там сколько там яблоки стоят вообще? Яблочки. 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 Не золотые. Обычный стак 8. 9000. Стак. Ё-моё. Так, ну. Это все. Ладно, давайте Axel. Мне пригодится. Мне пригодится. То есть сейчас, получается... То есть, если я сейчас в бане на основе, да, ребят? Я по букгифту, вот эта команда бук. Букгифт? Да. Я не смогу получить халявные просто 200 кредитов. Блин. Вообще не вовремя, да? Вообще не вовремя улетел, да? А улетел, не скажу за что, ну точно не за 4. Я улетел за Тим с читером. Я, блин, не знал даже, что у него 4. Не, ну ладно. А забили? Так, ладно, все, развиваемся дальше. О, кирка, кстати. Алмазка! Изи. Повезло, повезло. Вот эти. Удачное развитие. Аж меня есть. Так. Удачное, очень удачное развитие пошло у нас. Сколько идет запись? Так, ну подай сейчас. Сдохнем или может не сдохнем. И все будет у нас хорошо. Так вот. Так. Опа. Опа, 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 опа. Замес, замес. Нет, не трогай меня, пожалуйста, не трогай, брат. Ой, спасибо. Алмазник. Щедрый. Не убил. Оставил дальше страдать в этом мире. Жестоко. Золото. Золото, золото, золото. Кстати, блин, сейчас надо будет сгонять по-быстрому. Смотрите, собрать свои яблоки с аукциона. Если мне сейчас еще выйдет золото, то... Алмазная кирка, алмазная кирка. Так. Варп аук. Все. Так, забираем быра по-быстрому. Яблоки с аукциона. Хоми. ЕК. Надо были дофига ресов, да? Кстати, можно заменить
и освещение вот таким образом. Во, даже красивее будет. Факела можно к хренам уже снести, в принципе. Ну ладно, оставим пока что. Пока что. Яблочки там. А вот шерсть, вот зачем нужна шерсть у меня просто? Что нафиг? Так, мне кровати делать надо. Ну ладно, пока закончим это чудесность, пока мы снова не сдохли. А, кстати, Екит старт. Чё, бля? Ну ладно. На это прекрасно, пожалуй, с вами будем уже заканчивать на такой прекраснейшей просто моменте. Да. А с вами был Баннерон, да. С нового аккаунта. Подписывайтесь на канал. Ну и все. Следите за моим развитием без рата. Пока всем.